Не взял ботекс, то есть еще я не чувствую, не только с душа, ребята, межбровку делали, все делали, да, шею тоже кололи, откалывали. Ну вот этот пакетик один со шприцом, там 2 миллиграмма, что ли, 500 евро стоит, у меня два пакетика было видео зачем мне помнить назву. Как-то он называется, типа полимолочки, только немножко другое. Как-то по-другому называется. Ого, цена у него такая какая Я считаю, она делать всегда у профессионала. Не так, как колят. Я в том числе... Вы знаете, что можно пойти на процедуру и остаться полностью изуродованным. Если не профессионал или что-то еще нет такого опыта, я бы никогда не рискнул. Во-первых, я бы никогда не пошел бы к женщине на вот эти процедуры. Никогда в жизни не пошел бы к женщине на косметуру. Никогда. Я как говорил, так вот я на своем и остался. Нет, два года назад я этого препарата не было. Это новый препарат. там доверие стопроцентное, там говорит, есть, он вчера рассказывал, что если сосуды, что если там попасть в сосуд, это такая боль будет, что, надо знать. Межбровку все сделали, ребята. Ботекс возьмет, оно все немножко растянется. А почему бы не пошел к женщине? Ну, потому что... Брат, у тебя друг? Сейчас посмотрю, даже не знаю. Приветик. Я не знаю, большой Саули, ты Давай, да Юра. Все хорошо у тебя? Если Юра подключится. Давай посмотри. Два победа, мы можем играть и все, уходить. Брат, ты любишь Red Bull? Э, ну, вообще, если за рулем долго еду, то только тогда. А так не пью. А, вообще не пьешь? Ну, да.